Ну все, я поехал. Куда? Как куда? В разрешительную систему Российской Федерации. Что такое разрешительная система? Это менты? Это Росгвардия. А как хочешь. Хоть менты это, хоть не менты. Это Золотов Ну, и давай. его команда. Ну как? Как тебе повезло-то? А? Как повезло-то, говорю. Мне-то? Да. Я ж не к Золотову еду, а к его команде. Ну хоть прикоснешься. Святыня. Ведь я уже прикасался к ним. На протяжении последних сколько мы тут мучимся с этой фигней. Какой фигня? Как? Документы собирали. О, ружо. Документы вон валяются в папке. Ружо. Да, 2 месяца уже скоро. И 1,5 месяца уже. Как вот пестик. Пестик только должен быть в Кабуре. Как говорят военные, у них же Мурманск, Кабура. Прекрасно просто. Вот они ключики. Как там, казак в поход собрался? На войну. Или казак, или как там, кто На там войну. собрался? Мальбрук в поход собрался. Мальбук это кто? Это такая есть. О, документы. Все как у взрослых, кстати. Все как у взрослых, да. Что у взрослых? Ну, ржет серьезно. Серьезно. Ружье серьезное. Выглядит серьезно со стороны. Ну ладно, давай. Маску взял? Машина, знаете. Там миллион. Не дыши там одним воздухом с ними. Ку-ку. Ковидным Так, воздухом. что я взял? Наверх, давай. Собаки, Звонить могут, имею в виду. собаки меня не узнали. Давай, Коля. Вот они. Ужин. Ужин В этом году за камином. затопили этот камень. Камень. На улице холодно. На улице градусов, наверное, 12. Больше. Какие 12? Да, может 15. 14 было, ну, вечером. По нынешним временам это сегодня холодно. Шутка. Ну так как уже закладка лежала в камине, Горит береза, пахнет вкусно. не береза, А что там? это доски. Ну, доски какие? Потом тебе скажу, по секрету. А почему пахнет хорошо? Смола, что ли, вся улетучилась? Да, это доски, Не воняет. обрезки из-под лежанки, которую я Ну, сделал ты чувствуешь, что не воняет смолой? ролику. Смолой это не воняет? А откуда эти доски принес, ты помнишь? Нет. Летом. Из-за дороги. Как таинственно. Таинственно. Широкие, хорошие доски. Нет, а из чего они? А они обработаны каким-то говном, чтобы не гнили. Ну, они уже выпитались. Ну, пахнет, ты видишь, не пахнет никакими смолами, ничем. У тебя как? Хорошо. Нет, когда вот это горит эта сосна или елка, она пахнет. Такой тяжелый запах. И они пересушенные, уже сухие. Ну, они улетучиваются на глазах. Так это доска, я понял, что ты хочешь? Конечно. Чьёк. По-английски с молоком. Такой камин. Ну, камин это не У нас в Лондоне Не такой. английский камин, нет. Вот. После ремонта. Первый прогрев. Так ремонт. И он-то не ремонтировался, камин-то. Как-то дохленько. Вот эти штучки. Наоборот, хорошо, не напрягает. Как дохленько. Мне нравится. Тейра, вот. Это вот Тейра, вот. Ты хоть знаешь, что это такое? Да, видимо, Это метель, дурачок, это метель. Кучуйка грязная, это как Это свинья. грязно, потому что она висела бы на большевиков. Серого какого-то цвета противно. Это метель. Она что, белая должна быть? Да, ну метель какая должна быть. Она там серая. Ну а что с ней, ее ж не вымоешь. Мы сегодня телевизор повесили. Да, ну правда У он нас еще не 5 работает. Он 5 там- лет не было телевизора, а теперь мы решили, отыскали Вот он. старенький Дашин телевизор. Почему Даша? С какого Будуна он Даша, когда он в большой комнате был? Ты чё, алло?
У нас стоял? А как ты думал? Ага. Дашенька, почему тут Даша? Сколько ему лет-то вашему? 12-го года он. 12-го года? Да. Старье. Извините меня. Нет, по характеристикам он хороший, он нормальный. Там все, что положено, есть. Кроме Wi-Fi. Все остальное есть. Ничего, что я пальцем отжал эти штучки. Да. Тебе все можно. Скажи, свинья. Скажи, муж у меня свинья. Ты любишь изображать цирк. Клоунаду. Да, сразу так тепло стало. Что у нас тут намечается-то еще в ремонте-то? Еще в ремонте намечается, вот туда приедет. Во, Миша разбил мой ночник, вот он его разбил. Вот вместо этого ночника Был с котом. 15-го приедет новый ночник. Туда приедет 15-го Париж. слон. И вот Куда? та фигня, Куда туда? как это называется, панно. Ну все. Вот. Исчезает. Нет, все, я же заказала, я же успела. Вот. А здесь будет зеркало, я даже уже размеры снимала. Но это потом, попозже, когда все закончишь. Вот. Такие дела. Просто зеркало, видишь, оно либо 255, 255, это много. Либо 248, либо 200, это мало. Ты снимаешь стенку, что ли? Тебя снимаю, почему стенку? Ты низко опустил камеру. Нормально. Вот. Поэтому я вот думаю, пока еще. Ну и все, собственно, потом телевизор и диванчик. Вот сюда вот. Каминиста просто печет. Больше ничего. Не ляжку печет. Ну да, конечно, ты рядом сидишь. Вон там розовая коробочка. Там у нас лежат намордники. Все уже. Закончилось. Что закончилось? Товарища Беглова уже все заканчивается. Нет, ничего не закончилось. Что? Все, карантина все заканчивается в жопу. А, кстати, тут, значит, публикация была, что, значит, делали проверку, журналисты делали проверку этих пунктов же открыть. Во Всеволожске 18 января открываются пункты вакцинации. Вот, а в Питере они уже работают, значит, и делали проверку. Так вот, по-моему, в 30%, это я опубликовала на Фейсбуке, значит, в 30% этих пунктов нарушение температурного режима. То есть вакцина фактически колят пустой испорченной вакциной. То есть не там 18, по-моему, нужно градусов. В общем, короче, нарушение, то есть пришли проверка, все это выкинули, всю эту вакцину, все остатки. А кто укололся, значит, те как бы зря. Нам осталось уколоться и упасть. Нет, так что ты нафиг пошел, время потратил, сделал этот укол, сидишь переживаешь, а тебя, оказывается, говном укололи. Пустышкой. Отлично. Ну что, галочку поставили. Нет, так ты не знаешь, в том-то и дело. В том-то и дело, что ты не знаешь. Самое это ужасное, если бы ты еще знал бы, а ты не знаешь. В общем, короче, просто вот как Россия. Прочитал. Значит, за 11 месяцев 2020 года, значит, лишены прав почти 300 тысяч пьяных водителей. Ну так, конечно. Все, кому не лень. А это написано, а это на 28% меньше, чем в том году. Прекрасно. 19. Прекрасно. По-моему, они рисуют цифры как угодно, с потолка. Мне кажется, врут, кирпоном этих не знаю. Как что. угодно. Надо больше, будет больше. Надо меньше, будет меньше. А это еще зависит от количества, вообще-то, и ментов, которые дежурят на дорогах. Впрямую. Сколько их поймали. Понимаешь, они могли больше поймать, могли меньше. Так что ни о чем не говорит, как всегда. Это между, ты говорила, это вот с 3 по 5, значит, 115 водителей задержали в Ленинградской области. Нет, я говорила, что 1 января погибло в России только от ДТП 50 Я человек. говорила про алкоголиков, Нет, но алкоголики это другая тема. Это как бы погибших. Это почти что в 2 раза больше, чем средний, как бы обычно 20 человек погибает, тут 50. Понятно, что все они были, скорее всего, не трезвые. Так сами-то хер с ними, понимаешь?
Главное, что они других не сшибали. Так чаще других сшибают. Сами-то как раз выживают чаще. Ну ладно, что грустную тему-то заводить? На коробочку принести с прихожей и кинуть туда. Китайскую? Озоновскую. А эту не будешь выбрасывать? От этой штуки? И эту надо сжечь тоже. Надо помешковать немножко. Ну давай, шаруди. Надо ли? Надо, что я так буду снимать? Я потом заканчиваю и ухожу. Шаруди. А еще шаруди тут еще не подалил. Ну, чутка пошаруди. Ну, красоты-то, он какая красота. Вот. Эта штучка была эта самая. Ну-ка, ты покажи, как ты горишь, штучка. Вряд ли она хорошо горит. Это... О, Чего же не говорит? Она бумажная. химия, покрытие там химическое. Так, отлично. Это специальное покрытие. Это Сейчас навоняет здесь. от влаги? Всякой гадости. Нет, не навоняет. Сейчас тяга хорошая. Навоняет, когда тяги нет. Понимаешь, когда вот разгреваться начинает. Нет, ну Когда просто труба холодная. она же химическая, вон, прям пленка слезает, Ну и смотри. что? Так вот и улетает туда. Уносится. Прямо. Хорошо, и тут тепло. Я тебе скажу. Да. И тут градус. А вот это озоновское, это масло сливочное. Это мне положили хурму в эту Да, коробочку. да, я в курсе. Бабушка мне положила. А, озоновская лучше уже. Горело уж там. От твоей коробочки ничего не осталось. Химической. Одни штучки. Теперь вот эта коробочка давай. Ой, держи. Как вывалится. надо так. Почему-то, когда горит огонь, совершенно неохота разговаривать. Почему-то так устроено. А почему как смотрят на этот огонь тупо. И молчат обычно. Потому что Что-то в этом есть. есть три Магическое. вещи, на которые человек может смотреть вечно. Ну, как течет вода, как горит огонь. Море, И как звучит-то, что море? Как горит огонь, течет вода и что еще? Третье. и как говорит Путин. Ну, опять про Путина. Блин, ну хватит. Нет, так раз это невозможно. Не надо. 20 лет! Все, не можем насмотреться, налюбоваться. Наоборот, вот тут. Не могу, писаться можно. Не, сколько времени? Ладно, все. Не знаю, сколько времени. У меня наверное, 12. камера в руках. 11:30, небось. А ты часики не повесил еще? Повесил. Пойдем посмотрим. Сколько, Да, иди посмотри. Иди, Ой, сползай. сколько у нас времени-то? Да, времени-то уже 25 минут 12-го. Вот. Засранный мухами телевизор. Чего завтра? Засранный, говорю, мухами телевизор. Тут звонил от меня, как его, десантник-то, этот, который Тибет-то собирался разводить. Чего он тебе всем звонит-то, блин? А теперь он перепелов и курей разводит. А теперь у него проблема, куда яйца девать. Понимаешь, он теперь все эти яйца обзванивает всех и предлагает яйца. Он сначала делает что-то, а потом думает, я смотрю. А не наоборот. Не вывел ни одного помета тибетского мастифа, понимаешь? Но денег вбухал немерено. А что так, я не понимаю, в чем проблема-то? Как? А у него... Есть инструктора. А он по любви, видимо, по любви. Понимаете, по любви живет. Столько готовился, потом столько закупал, понимаешь. Да. И теперь. Главное, что говна накупил еще. Говна, ему-то не кажется, что говна? Здрасте. Ему кажется, что прекрасно. Там с заломами, там это бракованные собаки.
московская. Чем московская? Ловучица. Ну, конечно. Деменевские друзья. Нет, это не Деменевская, это как ее там. Лавли что-то from Бордо, что-то такое, какая-то хуйня какая-то. Бордо. Я раньше-то как бы помнила, а сейчас уже забывать их стала. Бордо. Что-то не все так надоели. Активистки. Ладно. Посмотрели на огонь. Надо делом заняться кем-нибудь. Goodbye, Америка.